Уже записывается. Да? Да. Ла-ла-ла. Может быть, в центр надо встать? Еще будет Вот лучше. эти глаза привыкают, да, и видно уже. Что сделать? Голос слышишь? Ну да, кого отправлять надо? Ну да. Раз. Надо вверх прям говорить. Говорите вверх. Вверх говори, и прям будешь слушать себя. Леха, ты там идешь? Леха! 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 Ну что, не вытащили еще? Судя по всему, нет. Блин, на улицу посмотрел, ведь уже теперь здесь темно. Прикольно. А голос такой тынь-тынь-тынь от всех стен. Поворачиваешься, так говоришь. Раз. Бля, как пипец. О, кто-то там едет. Свет. Вот надо сюда, чтобы свет направили, фары. О, пойду сейчас. Поснимай тогда сейчас это. Ага. Конечно. И как это бежит, так орала. Все ведь орала. Нет, я не его. Вот так. Да. Ну, прикольно, я прыгнул. Передаю привет космосу. Трем кораблям. Квадратику, овальчику и треугольнику. А давайте, это все пишется, да? Да. Давайте вылезем, а то сейчас темнеет вот с этого. Чего? Ну, заснимем. Темнеет. Он какой-то... Неудобно. Смотри, это фанера вообще. Ну да, ДСП. Так, маленькое трофи небольшое. Что хотели, то и получили. Скажи, что сейчас дерну. Сейчас дерну. Чуть-чуть, Марик. Чуть так, давай. Все, есть. Ура! Джип принят от джип. Гип-гип, ура! Ой, спасибо. Сейчас еще раз встретимся.
слышал. Ты все слышал? Да. Вообще все? Нет, не Как всё я плевался, слышал. слышал там? Офигенно. Ну да, очень забавно. Куда деть? Ой, Да, да, да. знаешь, так рыхляк. Ну вот стало уже так немножко смеркаться, и он вообще сливается, в принципе. Вверх сливает. Да, с этим сливается. Ты прям сел, действительно, здесь. Тут снегоход только есть. Там звук слышишь, я уже поссать. Ну что? Там с другой стороны, он тоже такой же, что. Ну что, иди. Ну а что, пошли вместе-то, я чё? Давай, мы тебя ждем, чтобы еще раз зайти. Уже один раз ходили? От Леха, А как выключить? наверх нажми, все. На on-off? Ну выключи. Почему нет? На это. Знаешь, вот на рек.